Покажешь? Вот какой зайчик у тебя. Ну-ка, дай мне зайчика. Ой, зайчик у тебя какой. Зайчик какой. Дай. Ой, дай. Ой, какой сердитый. А если я тебе орешек дам, Брейн? Ну-ка, за орешек отдашь зайчика? Ух ты, где там орешек? Пойдем. Сидеть. Сидеть. Голосом. Нет, голос. Ой, молодец. На орешек.